Смотрите телеканал Рудана. Сегодня гость нашей студии мэр Кривого Рога Юрий Вилку говорить будем в основном о социальных вопросах и путях их решения. Юрий Григорьевич, здравствуйте. Добрый день. Начало года – всегда новые планы. Планируют свой бюджет и каждый человек, и каждая семья. Правда, не секрет, что с нынешним галопирующим курсом доллара, инфляцией, ежедневным обесцениванием денег, эти планы вряд ли можно назвать оптимистичными. Вы знаете, сегодняшнюю ситуацию в стране уже многие называют откровенно социальным геноцидом. Киев колоссально повысил тарифы, растут цены, объективно в стране бардак. Скажите, как будет жить криворог в этом году? Как видите вы развитие событий в 2016? Ситуация действительно объективно сложная. Заработная плата и пенсии практически заморожены. Не лучше состоит положение и в промышленности. Например, в городе Днепропетровске остановлен такой крупнейший завод, как Южный машиностроительный. Более 10 тысяч человек сейчас безработные. Остановлен завод Днепрошина. В Кривом Роге тоже сложное положение с нашими промышленными предприятиями. Однако надо жить и выживать в этой ситуации. У нас в городе всегда разрабатывались программы поддержки жителей города, но в этой сложнейшей ситуации мы внедряем особую глубокую программу социальных гарантий в городе, сверх льгот и гарантий, предоставленных государством. И для этого четкая работа мэра города и депутатского корпуса выходит на новый уровень. Скажите, пожалуйста, Юрий Григорьевич, чем обусловлено появление этой вот особой криворожской программы именно сейчас, январь 2016-го, когда и городской бюджет не резиновый, да, и это в, в определенной мере проблематично и для города? Городской бюджет принят 24 декабря 2015 -го года. И мы его, конечно, принимали по предварительным наработкам государственного бюджета. Но когда мы увидели 5 января текст бюджета и бюджетного кодекса, который принят Верховным Советом, мы не ожидали такого цинизма и такой, ну, наверное, такого отхождения от социальных гарантий и социальных стандартов для жителей всей Украины, в том числе и нашего города. Это был определенный шок для местного самоуправления, для руководства. Безусловно, мы посмотрели, а как же будут люди выживать в этих условиях. Мы с вами сегодня обговорим многие направления нашей работы. Поэтому мы вынуждены были немедленно сосредоточиться на разработке особой новой программы для поддержки социальных гарантий жителей нашего города. То есть это будет такая особая криворожская социальная программа. В других городах пока ничего подобного нет. Следим за развитием событий там. И в некоторых городах не секрет, даже бюджет пока не принят. Давайте остановимся на конкретных пунктах программы, которую предлагаете вы для помощи жителям города. Расскажите, из первых уст хочется услышать о ней. Наша программа ⁇ это прежде всего реальная помощь каждому жителю нашего города. Я глубоко знаю промышленность нашего города, знаю жилищно-коммунальное хозяйство, знаю, безусловно, и проблемы в предпринимательстве, и как сложно сейчас выживать нашим социально незащищенным слоям населения. И особенно в тот период, когда Национальная комиссия по регулированию цен так подняла тарифы для жителей всей страны и жителей нашего города. И поэтому у нас в городе принимается решение о выделении 50 миллионов для того, чтобы люди могли э, уменьшить такую тарифную нагрузку. И выделяется по 500 гривен э, на каждую квартиру или дом. Безусловно, мы разбили это по категориям. Это и неработающие пенсионеры, и одинокие матери, и инвалиды, и работники бюджетной сферы, многие категории жителей нашего города. Мы отработаем это и через наши социальные службы, через территориальные центры. А в бюджетной сфере это можно и через главврачей, и через директоров школ, если кто-то не захочет оформлять это через социальные службы. Мы создадим все условия, чтобы не было ажиотажа, очередей или каких-то вопросов о невозможности получения такой социальной помощи. С какого числа планируются такие выплаты? Оформление документов и выплаты после принятия сессии это с 1 февраля и будет проводиться в течение целого года. Еще важное уточнение, иногда бюрократические проволоки, они затягивают любую, даже самую лучшую социальную инициативу. Сколько времени предполагается на оформление документов и когда люди смогут получить деньги на руки? Какой алгоритм для выполнения этой программы мы задействуем все наши социальные службы. Я уверен, что и буду очень жестко требовать четкого исполнения этой программы, чтобы не было ни проволочек, ни очередей, и чтобы мы могли каждому человеку было комфортно и удобно получить эти деньги. Эти деньги будут получаться как на карточке через Приватбанк или через почту. Юрий Игорьевич, давайте еще раз: о системе выплат просто очень важно зафиксировать это: то есть речь идет о выплате на одну квартиру или один частный дом. Да, если возьмем там рядовую семью в семье двое взрослых, отец работает, предположим, на металлургическом комбинате, да, мама-педагог, есть еще там бабушка-ветеран и студент, к примеру, да, то есть э, э, те, кто имеет право на подобные выплаты, это мама-педагог, да, поскольку бюджетник, это бабушка-ветеран и студент, и они, насколько я понимаю, уже сами внутри семьи определяют, кто из них пишет это заявление, да, и на этого человека приходят деньги, то есть на одну семью, которая прописана, которая зарегистрирована, вот эти вот 500 гривен, правильно я понимаю? Совершенно верно, мы разработали так программу, что э, каждая семья может получить э, эти деньги, но семья будет решать, кто из них получит эти деньги. Спасибо. Думаю, что такая инициатива действительно очень важна в условиях, когда люди реально трудом сводят концы с концами. Давайте перейдем к следующим вопросам. Прежде всего, они основаны на реальных обращениях людей. Нам часто люди звонят, пишут, приходят какие-то определенные письма и вопросы на электронную почту Руданы. Один из примеров ⁇ люди просят объяснить, что все-таки будет с питанием детей в школах. Знаем, что есть постановление Кабинета министров от 18 января, вот оно здесь у меня, и в котором четко написано, что из госбюджета прекращается финансирование питания в школах. Насколько я понимаю, речь идет о младших классах, что делать и как с этим будет обстоять дела в Кривом Роге, потому что это тот вопрос, который тревожит Криворожан. Безусловно, мы не допустим того и не будем выполнять эти постановления, чтобы ухудшилось жизни жителей Кривого Рога. Кто в основном родители детей первого и четвертого класса? Это молодые семьи. И поддержка их очень важна. Поэтому первые и четвертые классы получали и будут получать питание бесплатное. Бесплатное питание будут получать и дети воинов АТО, с первого по одиннадцатый класс питаться бесплатно в наших школах. Безусловно, мы решили вопросы и не только по школам, и по садикам. На настоящее время по всем решениям правительства 40% платит городской бюджет, 60% платят родители наших деток, которые находятся в детском садике. Сейчас это норма, правительство убрало. Поэтому мы принимаем решение, что 70% расходов берет город на себя и 30% только остается на родителей. Это в два раза уменьшает нагрузку на родителей. Это более 100 гривен в месяц на каждого ребенка родители будут платить меньше. И это тоже социальные гарантии. Мы принимали раньше решение и выделяли по 300 гривен на питание у нас онко-больным детям. Сейчас принимаем решение 1000 гривен в месяц. И, кстати, мы сейчас решаем вопрос о выделении 3 миллионов гривен для медикаментов детям больным онко то есть для кривого это уже вопрос решенный, да? Раз сами заговорили о медицине, предлагаю продолжить эту тему. Думаю, что все медицинские работники, и врачи, и нянечки, работники скорой помощи, фельдшеры, задают дыхание, слушали несколько дней назад, если попадали на одном из центральных телеканалов, обращение министра здравоохранения Квиташвили, который вот заявил, что правительство рассматривает всерьез рассматривает вариант сократить огромное количество больниц, тем самым лишить работы тысячи медработников, сократить количество существенно. Коек в больницах на треть Кабмином уже сокращено финансирование. Что будет со здравоохранениями с этим вопросом в Кривом Роге? Рассматривали ли вы подобные ситуации уже в реалии времени? Да, действительно, это серьезнейшая проблема. И те документы, которые пришли к нам, мы их обработали, посмотрели, они практически вынуждают нас закрыть в нашем городе не только 5 больниц, но и 26 школ, что мы, конечно, себе позволить не можем, и мы никогда не выполним это решение, чтобы оставить наших медиков и учителей безработными, а наших жителей нашего города не получающие хороших на э, достаточном уровне медицинских или образовательных э, программ. На 30% уменьшилось финансирование медицины. И вот даже на январь месяц уже 30% медиков, наших врачей в больницах, не имеют возможности получить заработную плату. Безусловно, мы на это не можем пойти. И мы выделяем сейчас деньги для того, чтобы э, все врачи получили не только заработную плату, а и получили и премии, и могли достойно жить. Мы выделяем деньги на заработную плату, на медикаменты и на энергоносители, без которых не может существовать ни медицина, ни образование. То есть в связи с такими решениями правительство это такая вынужденная необходимая мера, да, для руководства города, для городского бюджета. Безусловно, вот сейчас мы 91 миллион выделили денег для того, чтобы наши больницы не закрылись, о том, что мы говорили. Мы выделили 115 миллионов гривен для того, чтобы мы не закрыли 26 школ. И огромнейшая проблема, которая ну, на нас свалилась, которую мы никогда в жизни не ожидали, вот 5 числа мы узнали, что все профессионально-технические училища тоже переходят на финансирование городского бюджета и не профинансированы ни копейки с государственного бюджета. До этого момента, если бы мы не профинансировали, то ни один преподаватель, ни один сотрудник не получил бы заработной платы, а это все-таки 1600 человек. Студенты, 7 тысяч студентов тоже не получили свою стипендию. Около 600 у нас детей-сирот учатся там, которые так называемым были государственного обеспечения. Но не государство не дало ни копейки. Мы выделили деньги для того, чтобы могли эти дети и питаться, и существовать, и жить. Они живут в общежитиях. Мы их должны были поддержать. Поэтому это и включено в нашу социальную программу и финансирование профессионально-технического обучения. А у нас рабочий город. Мы не можем выбросить на улицу 7 тысяч детей, которые там учатся. Мы все сделаем для того, чтобы сохранить и больницы, и школы, и профинансировать всех наши профессионально-технические училища. Юрий Григорьевич, еще об одной существенной социальной статье расходов для Криворожана транспортной. Сама я на маршрутку, естественно, и сама как пассажиры, и люди, безусловно, довольны снижением цены проезда с 5 гривен до 4. Однако, вот самое незащищенное, что касается самых незащищенных слоев населения, Естественно, их переживания в госбюджете на 2016 год не предусмотрены. Деньги на льготы, на финансирование льгот, на проезд, в том числе и для инвалидов, и для пенсионеров. Чего ждать этим категориям людей и чего ждать в принципе в развитии транспортной сферы в Кривом Роге? Мы глубоко проанализировали себестоимость наших перевозок, посмотрели и грузопотоки, и посмотрели, что уменьшилось. Все-таки цена на бензин, я резко э, поставил вопрос о том, что э, должно быть удешевление проезда. Нам удалось аргументировать нашим перевозчикам снижение цен. Несмотря на это, мы увидели, что действительно в бюджете нет гарантий и нет льгот, те, которые были раньше. Ни для наших пенсионеров, ни для наших ветеранов, ни для чернобыльцев не для других категорий, которые мало обеспечены, поэтому мы и э, приняли решение, что оставить все льготы, это все будет финансироваться из городского бюджета, тем более, что у нас на шестнадцатый год мы опять приняли решение, самый дешевый электротранспорт полторы гривни, остался в городе Кривом Роге, и мы э, не допустим повышения тарифов в нашем городе. Самая дешевая цена на проезд в электротранспорте в Кривом Роге это факт, который имеет место быть. Еще один факт, хотелось бы поговорить о поддержке наших солдат. Среди солдат АТО по всей стране буквально разнеслась информация о том, как семья погибшего воина, участника АТО из Одессы переехала в Кривой Рог, так сложилось, да, воле обстоятельств, зарегистрировалась и получила от города квартиру у себя они получить не могли. Это тоже еще один факт о нашем городе. Люди сами нам об этом говорили. Как в рамках вашей программы будет оказываться помощь семьям участников АТО в 2016 году? Что предусмотрено на этот год? Мы продолжим работать с нашими воинами, а то по двум направлениям. Летом 2014 года мы предложили и создали штаб по работе с воинами нашими, находящимися в АТО. В рамках этой работы мы очень много сделали, закупили и каски, и бронежилеты, и отвозим туда продукты питания. Очень много и для обустройства их, и блиндажей, и материалов, и оборудования, и оборудовали практически. Все блокпосты, где находятся криворожане, дизель-генераторами. Они имеют э, бензопилы. Э, отправили по несколько комплектов белья и одежды. Э, занимаемся, и мы будем продолжать заниматься э, этим направлением. Это направление поддерживать которое да? Да, э, которые непосредственно находятся в зоне боевых действий. Это одно направление святое, которое мы занимаемся. Второе направление ⁇ это, безусловно, их семьи. Э -э семьи, которые живут и работают. Это и то, что я уже говорил, поддержка детей, бесплатное питание. Это и э -э бесплатное э -э получение путевок в детские лагеря. Приняли решение, и сейчас семьи воинов АТО у нас 50% оплачивают жилищно-коммунальные услуги. Мы освободили 100% от оплаты жилищно-коммунальных услуг семьи погибших в АТО. Тот, кто вернулся, мы выделили, выделяем по 5000 гривен для лечения и реабилитации, по 1330 гривен для социально-бытовых нужд. И рассматриваем все вопросы для того, чтобы создать условия для жителей их семей. Время нашей телевизионной беседы подходит к концу. Уверена, что это не последняя наша встреча в студии Рудана. Приходите к нам еще. Спасибо вам за конструктивные ответы. Спасибо вам, и я хочу заверить жителей нашего города, что социальные программы для нас это приоритет. Мы будем рассматривать все вопросы в связи со сложившимися сложными ситуациями, будем, наверное, их расширять, дополнять. Ну, надеемся, что депутатский корпус поддержит ваше социальное начинание. До свидания. Спасибо, до свидания.